Всем привет, меня зовут Станислав, и сейчас мы поговорим о стиральной машине под брендом Indesit. Здесь есть ряд уникальных интересных особенностей, которые, я уверен, вам понравятся. В данной стиральной машине есть уникальная технология Push and Go. Вот она, синяя кнопка. Для того, чтобы ее активировать, необходимо нажать на кнопку и удерживать 2 секунды. После этого стиральная машина будет готова начать стирать. При этом обратите внимание, я не включал стиральную машину, я не выставлял никаких дополнительных функций. Здесь уже заложена специальная программа, которая позволит сразу стирать цветное белье, белое белье, синтетику и хлопок одновременно при 30 градусах, что позволит белью отстираться и при этом цветному не полинять и не окрасить белые вещи, и синтетика не испортится. При этом все это будет за 59 минут, а после основного этапа стирки будет еще 15-минутная обработка паром вашей одежды, для того, чтобы не образовывались сложные заломы, которые трудно разгладить. Глажка будет очень легкой. Важно, если вы будете пользоваться технологией Push and Go, загрузку в стиральную машину надо уменьшить вдвое. Данная стиральная машина идет на 7 килограмм. Соответственно, загрузить сюда можно будет при этой технологии только 3,5. Стиральная машина узкая, 45 сантиметров, 7 килограмм загрузки, 1200 оборотов на отжиме. В данной стиральной машине есть 14 программ. При этом, обратите внимание, есть целых 5 программ, которые быстрее часа. В данной стиральной машине есть еще очень интересная технология Water Balance Plus, которая позволит вам сэкономить на воде и электричестве. В зависимости от количества одежды, которую вы загрузили в стиральную машину, стиральная машина зальет больше или меньше воды, соответственно, быстрее ее нагреет. Вы сэкономите и по времени стирки, и по электроэнергии с водой. Кстати, гарантия на все запчасти у нее 10 лет. В эту стиральную машину также можно дозагрузить белье, нажав во время цикла «Старт», подождать, пока разблокируется дверь, только что слышали эти щелчки, открыть люк и спокойно дозагрузить. При этом обратите внимание, что люк довольно-таки большой, даже объемные вещи легко можно разместить в барабане. Это простая и надежная стиральная машина с интересными технологиями. Она способна удовлетворить потребности даже большой семьи.